जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय जय Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
I'm going to go to the hospital.
चक्षुर्निमीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरतुषे नमः हे कृष्णकरुणासिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपीसह गोपिकाकान्त राधाकान्त नमस्तुते तप्तकाञ्चनगौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुतदेवी प्रणमामि हरिप्रिये श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम First, I am offering my unlimited obeisances to my spiritual master, Nitalila Prabhishtam Vishnu Pada Stodra Satasri, Sri Srimad Bhakti Sri Rup, Siddhanti Goswami Maharaj. After same obeisances to offering my Sikhya Gurudev, Nitalila Prabhishtam Vishnu Pada Stodra Satasri, Sri Srimad Bhakti Vedanta Sri Rup, Narayana Goswami Maharaj, Bhakti Vedanta Swami Maharaj, all Vaishnava and all Vaishnavis. Я смиренно кланяюсь бесчисленное количество раз от Исман Стопам своего Божественного Духовного Учителя Нитяли Утровишта Ом Мишнупаада Стутара Шаташи Шимат Бхакти Ширу Сиданти Гасай Мараджа. Также кланяюсь от Исман Стопам смиренно бесконечное количество раз от Исман Стопам своего Духовного Учителя Наставника Шикша Гуру Нитяли Утровишта Ом Мишнупаада Стутара Шаташи Шимат Бхакти Виданти Нараян Гасай Мараджа и Нитяли Утровишта Ом Мишнупаада Стутара Шаташи Шимат Бхакти Виданти Свами Прабхупады. And all Vaishnava and all Vaishnava. Также поклоняюсь всем Вайшнавам и Вайшнаве. You are very very fortunate. You are everybody gathering here. Why you are listening to Lord's pastime? So coming question, what is the fruit of listening Harikatha? Somebody asking. What's the proof? Fruit, you know. Fruit. Yeah. What is the fruit if you're listening Harikatha? You know, you are like this, maybe three hours. You spend time here. Mm-hmm. If this same time you can spend another place, you can get some rubal, you know, get some happiness. So question, why you can spend here two to three hours? Why? Вы очень удачливые души. Почему? Потому что вы пришли слушать повествование Господи Хари. Может возникнуть вопрос, каков результат слушания повествования Господи Хари? Например, если вы проводите 2-3 часа, часа в течение дня, слушая лекции, вот, каков результат этого? За это время вы могли заработать какое-то количество рублей, конкретный результат, какое-то счастье получить, наслаждение в этом мире. Какой результат от слушания повествования Господа Хари? So, Srimad Bhagavat,
Radharani, in Radharani she told, if you got such a very highest fruit, only all fruit you can attend this Harikatha. So Radharani told, if you listening Harikatha, then you are got 8 benefit. Radharani telling, you can got 8 benefit. So what is this benefit, you know? Telling Tava Katha Amritam Tapta Jeevanam Kabhi Viriditam Kalma Sapam Sravana Mangalam Sri Madatatam Bhuvi Grinam Jite Bhuridajana. You told first, by hearing Harikatha, a person can receive the highest result, result of all results. Благодаря слушанию повествования Господи Хари, человек может обрести самый высший результат, который только вообще можно обрести. Тот, что является результатом всех, то есть сутью всех плодов, всех усилий. Доказательством тому является стих из Шримад Бхагаватам, 10 песня, 31 глава, 9 стих. Тава катхамритам тапта дживанам кавибиридитам калмашапахам шраванам мангалам шриматататам бувигринанти буридаджанам. Yeah, now I am now telling Radharani, telling 8 benefits. You try remembering, after class I can ask you. Здесь 8 результатов. Шримати Радхика говорит, 8 результатов. 8 плодов от слушания Шримад Бхагаватам. От слушания повествования Господа Хари. Я сейчас буду их объяснять. В конце лекции я вас спрошу, кто запомнил эти 8 результатов? Хорошо. So, so past benefit is the Radharani telling, O Krishna, this is the nut your katha. Bale tava katha mritam. Your katha is the nectar of your katha. So tell your katha, Lord katha is the nectar, bale yes. But our one in Niti Shastra, he telling, this material world, 4 places take their nectar. 4 places present in nectar. One present is the in ocean. When demigod and demon charming, then came the, their nectar. So telling nectar is the ocean. But Vaishnavas, they are telling they are pure nectar, not they are. Why? If ocean is the nectar, why ocean's water so salty? And also, so salty. Visha, okay. Yeah, this is the salty. This is the second nectar telling you to moon. When whole day sun rise, you are so much tired. But when night time sun rise, moon rise, then it gives so much food. And this all medicine came from this moon. Yeah, all. So all jivani life came from this moon. So telling nectar is the moon. But our Vaishnava telling nectar, pure nectar is not there. Well, why? If there pure nectar is there, why full moon, Purnima, full moon? But Prathama Aditya is the less, when Amavasya is complete dark. If there nectar is always moon, saying full moon, why not full moon? And third nectar is the telling, nectar is the leaves of ladies. Yeah. But scripture telling, they are also not pure nectar. Well, why? This nectar drinking the husband, but sometime before wife, husband become die. Why become die if they are pure nectar? Why this husband become die? So tell pure nectar is not there. Fourth nectar they are telling present in the where snake stay. Snake places. Where snake, this is the hole. Well, they are also not nectar. Why? Well, Garuda's food is the snake. You know, Garuda, he eat the snake. So why eat, why operate from Garuda? So they are pure nectar, it's not there. Итак, первый результат. Шримати Радхика говорит, Кришна, тава катхамритам, тава означает твои или о тебе, катха – рассказы, амрита – нектар. Она говорит, что рассказы тебе – нектар. В шастрах говорится, что нектар присутствует в 4 местах. Первое место – это океан. Вселенский океан. Но Вайшнава возразят, почему Вселенский океан? Потому что однажды полубоги и демоны собрались для того, чтобы пахтать этот океан, чтобы добыть океан нектар бессмертия. То есть там есть нектар.
согласно шастрам. Вот. Но вайшнавы скажут, нет. Если бы он был, там был бы нектар, он не был бы соленым. Вот. А второе место. А, луна, лунный свет. Мы знаем, что... Паш нектар и осель. Осель паш нектар. Yes, yes, I told. Why not take nectar? Because salty water, it all, I explained. And also, I think, Maharaj, I think, because vishes came when they churned. But I'm not translating this. Второе место, где находится нектар, это лунный свет, луна. Когда в Индии человек устает после тяжелого труда, после жаркого дня, потому что большую часть времени в Индии жарко, то ночью, когда светит полная луна, вот этот лунный свет он имеет охлаждающую природу для человека, который страдал из-за жары, это нектар. И также лунный свет дает, он напитывает нектаром все овощи, и также все лекарства происходят оттуда, из этого лунного света. Все лекарственные растения черпают силы из лунного света таким образом. Там находится нектар. Но вайшнавы говорят, не-не-не, настоящего нектара там нет. Как там может быть настоящий нектар, когда луна все время убывает? И нектара все меньше и меньше, пока полностью исчезнет. Третье место, где находится нектар, согласно священным писаниям, это губы и уста красивой женщины. Кто-то скажет, а не кто-то, вайшнава скажет, не-не-не-не, это тоже нектар. Почему? Потому что если это нектар, то как получается, что муж, который целует свою жену, умирает раньше ее? Если нектар бессмертный, чего же он умирает раньше ее? Амрита, это переводится как нектар, но амрита означает мрита, смерть, а отрицание. Понятна логика? Наконец, четвертое место, где находится нектар. Where the snake. Четвертое место, где находится нектар, согласно священным писаниям, это нора, где живет змея. Я не понимаю, каким образом, но вот Махарадж сказал, в священном писании так написано. Но вайшнавы не согласятся с этим. Почему? Потому что змей является естественной пищей для царя птиц Гаруды. Как там может быть нектар, когда змея все время живет в страхе? Yeah, so telling there is not nectar. Telling fifth place is the nectar. Well, why? Well, heaven planet. Everybody want to go heaven planet. Well, why? Drink the nectar. Well, Vaishnava, they are telling there also not pure nectar. Well, why? Well, khinna punnam martella kompisam. When their punna paisa activities finish, again there comes this material. If there are pure nectar, why they are, you know, always afraid and always there when paisa activity finish, why come down again? So this nectar is not a pure nectar. Heaven planet nectar. I understood. Before you told, according to Shastra, four places, but now it's even fifth place. Yeah, fifth place. It's from where this? This heaven planet. No, who telling this? Who telling? Yeah. They are the nectar telling. Everybody know heaven planet nectar. Ah. Everybody know. Okay. They will go there and drink nectar. So everybody not this thing. Okay. So they are want to go to drink nectar. So tell you, they are also not pure nectar. Why? When they are finishing pious activities, Krishna Bhagavad Gita tell, again came this material world. So they are also pure nectar, not they are. And sixth nectar telling is the mukti. Also, he also want kind of nectar, you know, moksha amritam. Telling moksha is the amrita, nectar. But telling they are also not nectar. Well, why? But the patanti adha jus anadrita jusmada angre. Bhagavad telling that very high class yesterday attend this mukti, but they are neglect to Krishna's lotus feet. Again they are patanti adha. Again they are came down. So devotee, no, they are never want this mukti. So nectar is not they are. Well, they are, you are telling no nectar, no nectar. Where is the nectar? Then Radharani telling only one place is the nectar. Well, where? Well, tabakatha mritam. Only his katha is the only nectar. Well, this nectar, where is stay? Well, this nectar only stay one place. Well, kanthe bhati sada bhagavata jananam. Who is the Lord's pure devotee? His throat only nectar there. Meaning this katha is the nectar. Согласно мнению людей, нектар также есть на райских планетах. Махарадж, весь нектар in Svarga, it means soma? Soma rasa. Yes, soma rasa. Or just means enjoyment in Svarga.
То есть, они говорят, нектар присутствует на райских планетах, потому что там так много наслаждений, там течет река, сома расы. Вот. Но вайшнавы говорят, не-не-не, какой же это нектар? Это не является чистым нектаром. Почему? Потому что когда заканчивается благочестие, такая душа падает с райских планет вновь в мир смерти, то есть на землю. Поэтому мы не можем принять это как чистый нектар. Тогда кто-то может сказать мокшамрита, то есть нектар освобождения. То есть все, больше нет страданий. Человек испытывает полное освобождение от страданий. Никакого вида страданий. Но, согласно Священному Писанию, человек, который достиг освобождения, если он пренебрегал, он совершал суровый аскез, но если он пренебрегал лотосными стопами Бхагавана, то есть Кришны, то тогда он вновь опустится в наш мир, в мир смерти. То есть и этот нектар не является вечным, поэтому он чистый. Согласно мнению Шримати Радики, есть только одно место в мире, где находится нектар. Это Тавакатамрита, она говорит, Кришна, рассказывай тебе, это настоящий нектар. И где этот нектар находится? Он находится в этом месте у чистого преданного, тот, кто полностью отдал свое сердце Кришне. У такого человека нектар живет вот в этом месте. Yeah, this is the telling. You prove, any proof, take the nectar in the throat of devotees. Well, yes, so many proof. You know, they are, when Parikshit Maharaj, you know, kept karsh, Sukhdev Goswami telling, no need to anything, and sit down on listening Krishna's katha. Only listening Lord's Bhagavat katha, you know, then you can cross this material existence. So when this Bhagavat katha Parikshit Maharaj listening, last this is the chariot came for Goloka Vrindavan. And he take the very beautiful from Gopi and sit this chariot and go to Parikshit Maharaj? Yeah. Only from Takshaka came and burned? Yes. Okay. This is real Bhagavata Amrita Vat telling. He last established the Gopi prayer. Yes, and Gurudev also, telling this. 7 days not eating, not drinking is also nectar. So telling nectar is the only Lord's pastime, and who is the listening this katha, you know, they are everybody cross this material. Так где находится то есть какие доказательства того, что нектар находится у чистого преданного здесь, в этом месте? То есть в том месте, откуда исходят рассказы о Кришне. Посмотрите, когда Махарадж Парикшит нуждался в спасении, у него оставалось 7 дней жизни, и он пришел в собрание мудрецов. Там появился великий мудрец Шукадева Госвами. Шукадева Госвами в течение 7 дней рассказывал Шримад Бхагаватам, то есть повествование о Хари, о Верховном Господе. И в конце этого повествования Махарадж Парикшит преобразился. Он принял духовный облик девушки Враджа. За ним прилетел духовный корабль и забрал его в духовный мир. So this is the past fruit of listening Bhagavata Katha, Tava Katha, Mritam. Then you are become immortal. When listening Harikatha, you are become immortal. Especially so, Shrimad Bhagavatam. Yeah, special Bhagavat. So this Virat Bhagavatam Mritam. So this is the first fruit is the listening Bhagavata Katha. Tell me what is the second fruit? Tapta Jivanam. Tapta Jivanam meaning you are this material world, everybody you are suffering. You know, everybody suffering, no anybody happiness, this material world, this sansara dava and all. You know, dukhalayam, asasvatam, this material world. Everybody is suffering. But Sri Radharani telling, if you are listening only Harikatha, Krishna's Katha, tapta jivanam. Your painful life, this is the very suffering life, become very poor. You know, very peaceful maybe your life. Tapta jivanam. Второй результат, который приносит слушание Харикатхи, называется, как здесь в этом стихе, как Шримати Радика говорит, Таптадживанам. То есть все страдания, этот нектар уносит все страдания живого существа. Какие страдания? У живого существа в этом мире полно страданий, такие как рождение, болезни, старение, смерть, это тройственные страдания. Maharaj, I told about different kind of sufferings. Yeah, then sansara dava nalarita loko. And he says, dukhalayam asasvatam. И также этот мир известен как dukhalayam asasvatam, то есть
Дукхалая означает из наполненной страданий. So, not really forgetting. Yeah. So telling only, so Radharani telling only you can get peaceful life, very happiness life when you are listening only Hari Katha. Lord Katha only gave your peaceful, very happiness life. Шримати Радхика говорит, что мир в жизнь человека приходит только тогда, когда человек слушает Харикатху. Только тогда он по-настоящему счастлив. You saw one proof. Even you are everybody suffering in this material world, anybody not any in a peaceful life. But you can one thing you can realize this now. Maybe you are 2-3 hours sit down here doing some kirtan and harikatha. How many times you are sit down here, then completely forget this all material thing, you know? Completely. Why you are thinking Krishna's pastime listening, remembering to Krishna. Only even you are completely materialistic person, but how many hours sit down here completely forget all thing, all suffering. But when go just katha in outside, then all bad thing come in your mind. Oh my material life like this, this thing happening when going house, this then all problem mind is there. Доказательство тому, как действует повествование о Верховном Господе Хари, посмотрите. Вы приходите слушать эти повествования 2-3 часа за пределами этого места. У вас так много жизненных проблем, которые нужно решить, всяких головников. Но когда вы приходите, постепенно погружаясь в повествование Хари, вы отходите от того мира и забываете все. И это боль и страдания, все это отшедает на живое существо, все это отходит. Но стоит снова, как Харикатха заканчивается, то есть повествование Хари, как только все выходят, вновь жизнь, так сказать, в кавычках, жизнь возвращается своими проблемами. Yeah. So, tapta jivanam, third fruit is the kabhibi riditam. Telling this katha, who is the telling this katha? Well, not ordinary person telling this katha. This katha himself, Krishna, he first tell to Brahma. Brahma this katha tell to Narad. Narad this katha tell to Vyasadeva. Vyasadeva this katha tell to Sukhdeva Goswami. Sukhdeva Goswami this katha telling to Saunakadrisi, Suta Goswami. Suta Goswami tell this Saunakadrisi. And you know, telling this katha, not ordinary person they are telling very great personality, they are telling very high class of Vaishnava, they are telling this Krishna katha. Третий результат, о котором говорит Шримати Радика в этом стихе, Кавибир Идита. Кто произносит такую харикатху, то есть кто рассказывает повествование о Верховном Господе Хари, эти личности необычайные. Кто первый произнес Бхагаватам в этом мире? Господь Кришна рассказал Творцу этой Вселенной четырехликому Брахме. Брахма поведал эту харикатху Шримад Бхагаватам своему сыну Нараде. Нарада поведал ее своему ученику Шриле Ведавьясе. Ведавьяс поведал своему сыну Шукадеву Госвами. Шукадев Госвами рассказал, когда рассказывал Махараджу Парикш, там также присутствовал Сута Госвами. Сута Госвами это поведал мудрецам Намишаранишу. И таким образом, посмотрите, все эти личности очень неординарные, очень великие. Кабхи read them. Also, they are telling this Sanatana Goswami, tell this katha. See, Chaitanya Mahaprabhu tell Rupa Goswami, Sanatana Goswami this katha. And this katha is the telling, our Al Goswami is there telling this katha. So, Prabhupada tell this katha. Our Gurudev tell this katha. Who is the Bhaktivinoda Thakur tell this katha. So, katha is the telling, they are not ordinary person, very great personality, they are telling this katha. Кто еще рассказывает повествование Господи Хари? Их рассказывает сам Шри Чайтанья Махапрабху Кришна, который пришел 529 лет назад, как Шри Чайтанья Махапрабху. Он рассказал кому? Рупи Госвами, Санатани Госвами. Шесть Госвами рассказывают такую харикатху. Кто еще рассказывает повествование Хари? Бхактивинода Такур, его сын Бхактивинода Сарасвати Такур, Шрила Бхактивинода Сарасвати Прабхупада, наш Шрила Гурудев. And who is telling this katha? He saw they have so much glory. All world they are worshiping today. И посмотрите, те, кто рассказывает такие повествования, их прославляют повсюду в мире. Yeah, like this I am. I have nothing, any qualification. Even I am staying in India, why I calling to here and listening katha only?
Посмотрите на меня, я из себя ничего не представляю, но тем не менее, ради того, чтобы послушать повествование Господи Харикатхи, вы меня вызвали из Индии. Even in, I have not any qualification, you can look, I am sitting the high some high position, and you are sitting the lower. Why? This Katha he gave these places. Хотя я из себя ничего не представляю, тем не менее, вы мне посадили на возвышение, а сами сели ниже. Это положение мне дает Харикатха. And if you are also telling Harikatha, this Katha such a thing, he can give very highest post, he also gave you. Если вы начнете рассказывать Харикатху, она вас также вознесет очень высоко. Хорошо? So telling Kabhi Viriditam, and what is the fourth quality of this Katha? Bale Kalmasa Apaham. Kalmasa meaning this is sinful activities, you know. So Rupa Goswami he telling this is Rupa Goswami telling even you know why you are suffering this material world. What is the reason? Reason is that our previous some bad karma. So you are suffering this material world. Rupa Goswami telling this previous karma such a thing, even any jnani he cannot move this karma. Never. Radharani telling only one person they can move this previous karma only. With the chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And this name and this katha, only he can move your all kind of, you know, bad karma he can move. Четвертый результат. Калмаша Пахам. Что такое Калмаша? Калмаша – это грехи, последствия грехов. Чилурпа Госвами говорит о том, что даже великие мудрецы, гьяни, те, кто занимаются, те, кто отречены, очень отречены, занимаются аналитическим постижением мира, изучением священных писаний, даже они не могут полностью избавиться от последствий совершенных им прежде грехов. Но те, кто рассказывает Харикатху, полностью избавляются от всех грехов, от последствий всех грехов. Yeah, this is the kalmasa apaham, you know. This is the, you know, this kalmasa apaham. This is the, you know, this is our Srivas Pandit, you know. Before I telling, Srivas Pandit, the astrologer telling, you are when you are 16 years, then you can become die. Yes, yes. Then he searching all scripture, then he saw Hare Nam, Hare Nam, Hare Nam, Eva Kevalam. He chanted this holy name, he never died. This die also move. Я немножко неправильно перевел, Махараш не так сказал. Он сказал, кто избавляет, как избавиться от всех грехов, повторяя святое имя Хари Кришна Махамантра. И пример он привел Шривас Пандит. Шривас Пандит, когда он был юношей, ему приснился сон. В этом сне Брама сказал, а Шривас Пандит до этого вел жизнь по весы. Просто наслаждался жизнью, вообще не задумывался о смысле жизни. И Брама во сне ему сказал, через год ты умрешь. Подумай об этом. И он начал искать смысл жизни в книгах, что делать. И он нашел одно утверждение в писаниях, это искали Сатарана Упанишад, там сказано «Ариэрнама, ариэрнама, ариэрнама эва кевалам калоднастей, ваднастей, ваднастей гатирэнтха». В Кали-югу нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути, кроме воспевания святого имени, воспевания святого имени, воспевания святого имени. Then what happened? I told... You are not remember this past time, what happened? How he chanting this holy name, how death is coming, take to him. Oh, this, when he seated during Srimad Bhagavatam. No. He is listening to Srimad Bhagavatam. This is the... Then listen. So when he listening, I am dead, 16 years, 16. Now he starts chanting this holy name. He explained. Yes, and now this astrologer telling, that day you can leave this body. Now he sit the front of a deity, he starts chanting this Hare Krishna Mahamantra. Mm-hmm. And when this death is coming, now he became fainted. Mm-hmm. But then he saw somebody came and slapped in the ear. Sure. Slapped. When he wake up, then he did not saw anything. But he did not die. But when Sri Chaitanya Mahaprabhu, you know, sawing this own form, you know, this is the Mahaprakash Lila. Yeah, Mahaprakash Lila.
Then he calling Srivas Pandit, then he tell everything. Mm-hmm. Well, you know who is the slab you? Well, I am. Well, why that death can't came to you? Take, but you chanting this holy name. Well, that is the, you know. Итак, я немножко не точно переводил, немножко. Вот. Один астролог сказал ему, что он умрет через год. Я сейчас перевожу так, как он рассказывал. А до этого я рассказывал так, как читал. Вот. Астролог сказал, что ты умрешь через год. И он начал искать в Священных Писаниях знания о том, что ему сделать в этой ситуации. Он нашел тот стих, который процитировал, что в Калиюгу нет иного пути, кроме воспевания Святого Имени. И он сел под деревом, начал непрерывно повторять Харинаму. И когда прошел год, наступил момент, когда он должен был умереть. И он внезапно лишился сил, потерял сознание и упал. В этот момент кто-то ударил его по щеке. И от этого он очнулся, но при этом никого не увидел. А впоследствии однажды Шри Чайтанья Махапрабху явил то, что называется Махапракаш Лила. Он находился в настроении Верховного Господа. И в этом настроении он раздал благословение. I just started to explain about Mahaprakash Lila. Then what happened? And Mahaprabhu asked Srivas Pandit, do you remember this situation? And somebody slapped you. Do you know who was this person? Translate. I heard other version of this story. This is the Chaitra Chandramrita, this past time. I'm from Chaitanya Bhagavat, it's a little bit different. The Chaitanya Bhagavat, nothing this thing, this is the another thing. Chaitanya Chandramrita? No, this is the Chandramrita. It's by Murari Gupta. Chandramrita, no. Okay, Chaitanya Chandramrita. Эта история описана в Chaitanya Chandramrita. Translate, finish. I finished after that point. What Mahaprabhu revealed Mahaprakash Lila, but not explain what's happened there. Finish. You do finish. Maharaj, I don't know what's written there. What I tell? Yes. It's finishing. Up to point of Mahaprabhu start Mahaprakash Lila, yes. And he explained, he gave blessings to devotees. And when coming, Srivas Pandit, he calling the Srivas Pandit, then he told, what telling astrologer, how you chanting my name, and when coming death, you know, I slap meaning I kick to him and saved you, I save you, yeah. So that meaning is the Lord's name is the heat from previous kalmas meaning sinful activities, but Lord's katha and this name is the also he can move, you know, even she did not die. 16 age telling die, but he did not die. Because Mahaprabhu, he speak out death, yeah, yeah. And save, yeah. Srinivas. Mm-hmm. В момент Махапракаша Лилы, когда Шри Чайтанья Махапрабху находился в настроении Верховного Господа и раздавал благословение своим спутникам, в какой-то момент к нему подошел Шривас Тхакур, и он спросил, Шривас Тхакур, помнишь тот момент, когда в 16 лет ты должен был умереть, ты повторял святое имя, сидел под деревом и потерял сознание, кто-то ударил тебя? По щеке. Так вот, это я был. Я пришел, поскольку ты повторял святое имя, я пришел, чтобы спасти тебя. Я прогнал олицетворенную смерть и привел тебя в чувство. Тот, кто слушает, повторяет Харикатху, а также повторяет святые имена, он вне власти смерти. А его все последствия у грехов заканчиваются. And 54 fruit is the Sravana Mangalam. When you hearing Harikatha, your life became auspicious, full of auspicious life. И еще один результат, это уже fifth, yeah. Пятый результат, Шравана Мангалам. Тот, кто слушает повествование о Верховном Господе, в его жизнь приходит все благоприятное. Мангалам означает благоприятное. Шравана Мангалам. And it is the sixth fruit, plus three. Sri Madatatam, Sri meaning so many meaning. Sri meaning is the beauty, Sri meaning is the glory, Sri meaning is the so many things. And Sri also money, you know, mm-hmm. Sri meaning because Lakshmi. So when you're listening Harikatha, also all kind of benefit you can get. Шестой результат, Sri Madatatam. Sri, это слово, имеет очень много значений. Оно указывает на Шримати Радику.
Оно указывает на красоту, оно указывает на славу, и также Шри указывает на богатство, на лакшми. То есть человек, который слушает повествование Хари, обретает все это. And if you go India, if you come in India, then you saw they are telling Harikatha, there are some Vaishnavas telling Harikatha. You cannot imagine how big their temple. Even big businessman, they are not making like this temple. Wow, only they are telling Harikatha. No, even this Harikatha, lot of money also, they are coming. How Gurudev are telling all day chanting, telling Harikatha. He make big temple, Iskon also, like big, why are coming? Only this Harikatha and chanting this holy name. Bhagavad Baba also, this is the one Siddhi doing. Uh-huh. And because they are Kripal Baba, they are big temple, they are. Те, кто рассказывает Харикатху, обретают богатство. Посмотрите, если вы приедете в Индию, вы обнаружите, что те, кто там рассказывает Харикатху, они собирают так много пожертвований, что они способны строить огромные храмы, такие, которые даже очень богатые люди не могут построить. Какие храмы строят в Исконе? Посмотрите, во Вриндаване есть такие очень большие храмы. Кто их строит? Их строят те, кто рассказывает Харикатху. Та meaning is the, this is the material, bandhan, attachment. Та meaning, he cut this all material, bandhan, material attachment. In which word? Shri Madha Tattam. Shri Madha. Shri Madha. Yeah, Та. Та meaning is the, all this material, this bind, you have to cut. Bandage. Yeah. Он объясняет дальше. Shri Madha Tattam. Shri Madha. Вот это «да» означает разрубать оковы материального рабства. Yeah. And Radharani telling, this material wall, so many chariot, somebody maintaining hospital, somebody opening a school, somebody giving charity, so many bread, but Radharani telling, what is the topmost charity? But who is telling? Harikatha, this is the topmost among all charity, Harikatha is the topmost charity. В нашем мире очень много всякого рода благотворительности, такой как, например, бесплатное образование, бесплатная медицина, раздача пищи, воды. Но Шримати Радика здесь говорит, что нет выше благотворительности, нет лучшей помощи душе, кроме как рассказать ей о Верховном Господе Хари. Yes, they are rather telling this, if you listen to Harikatha, there are 8 benefits, this Harikatha. Таким образом, Шримати Радхика говорит, тот, кто слушает, тот, кто рассказывает, who narrated. Yeah, who is the guest is Harikatha. Тот, кто рассказывает Харикатху, обретает эти 8 результатов. So you are everybody try telling to Harikatha everybody. Поэтому, пожалуйста, все вы попытайтесь пересказывать Харикатху. Hare Krishna. Okay. Now I'm doing Kirtan, you are telling some Harikatha, okay? Give my turn. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Radhe, Radhe Govinda, Govinda Radhe, Radhe Radhe Govinda, Govinda Radhe. Hare Radhe Govinda, Govinda Radhe, Radhe Radhe Govinda. Dwaraka, Bhagavan Krishna and Vasudeva Maharaj and all this queen, they work, they are arranging a very big festival. This is the Vishwa Shanti Mahajagya. Vishwa Shanti, how this whole world become very peaceful, very big. There is some rule, when you start this Jagya, unless until did not finishing this Jagya, this is the rule between you did not stop this Jagya. When complete Purna Hoti, then you can stop. But when this Jagya is going, they are suddenly they are saw this Narada Hita appeared there. When Narada Rishi appeared, then Vasudeva Maharaj, Krishna, they are stand up telling, stop this Jagya. Our Jagya fruit is direct, is the Jagya fruit is the cave. Now no need anymore Jagya. Stop this Jagya. Есть одна история. Из 11 песен Шримад Бхагаватам. Однажды в Двараке Кришна, Васудева Махарадж и другие решили организовать, провести
Вишва Шанти Яги. Маха-Яги. Это Яги призвано, то есть этот вид жертвоприношения призван принести мир всей Вселенной. Вишва означает Вселенная. И как, но у этой Яги есть одно условие. Обязательное условие для выполнения. Ее нельзя прерывать ни в коем случае. Если начал, должен довести до конца. Если кто-то ее прервет, то результат, наказание будет очень жестоким. В момент, примерно в середине проведения яги, то есть жертвоприношения, Нарада Муни начал спускаться с неба. Когда Нарада Муни появился, Кришна и Васудева Махарадж встали и сказали: «Все, яги завершена. Незачем больше продолжать, результат этой яги уже появился перед нами». And who is thrown, Krishna, he said, he gave this place, same place gave to Narada and Vasudeva Maharaj and Krishna, Baladeva Prabhu, this all queen, they are washed this Narada lotus feet and they are take Charanamrita and this Charanamrita spread this whole Dwaraka, you know, and sit down this lotus feet, then Vasudeva Maharaj being supposed. Когда Нарада Муни спустился, Кришна встал со своего трона, усадил на него Нараду Муни. Они совершили омовение лотосных стоп Нарады Муни. Все, Кришна, Васудева Махарадж, царицы Кришны. После того, как стопы были омыты, Кришна взял эту воду и сам выпил, дал выпить ее другим, всем своим окружением, и разбрызгал на всем людьми, которые там присутствовали. Here they are saying, how is the glory of associates of a sadhu, you know. When Narada is there coming, they are telling our jagya satisfying, our jagya completely full. Why? Narada he they gave the darshan. Why? What is the fruitful? Telling how the glory of sadhu sangha. Sadhu sangha, you know, when take darshan of sadhu, that when you understand, your everything becomes successful. When take darshan of a sadhu, this is the fruit of all jagya. So you think this is the... Почему Кришна остановил жертвоприношение? Can tell the glory of sadhu sangha. You can tell, okay? Да, потом. Can tell what I tell. Почему Кришна остановил жертвоприношение? Потому что, согласно священным писаниям, человек, который видит святого человека, саду, это результат всех видов жертвоприношений. То есть нет смысла было, не было смысла продолжать жертвоприношение, когда появился великий святой Нарада Муни. Vimala Prabhu telling glory of sadhu sangha. Why? Sadhu sangha is so much glory. I want to speak one story about when Narada Rishi came to Vishnu and he asked, can you glory about glory of sadhu sangha? And then Lord Vishnu, he told him, you go to this pond and the earth and there you can see some bumblebee and he can. Однажды Нарада Риши отправился в Вайкунтху к Господу Вишну и попросил его рассказать о славе общения с садху, о славе общения со святыми. И тогда Господь Вишну ему сказал: «О Нарада, ты великий мудрец, но я исполню твое желание. Отправляйся на землю, и в одном месте ты увидишь прекрасный, чистый, кристально чистый пруд, вокруг которого растут очаровательные, замечательные деревья, цветут цветы, благоухает прекрасный аромат. И там, на одном из лотосов, ты сможешь увидеть шмеля, который жужжит и собирает лекарь с этого лотоса. Он по тебе поведает о славе саду сангхи». И когда Нарада Риши спустился в это место, он увидел прекрасный, чистый пруд с кристальной водой, и действительно вокруг была прекрасная природа, и спускались цветы, и был прекрасный аромат. И он обратился к этому шмелю: «О, шмель, пожалуйста, расскажи мне о славе саду сангхи». Как только шмель повернул свое лицо к Нарада Риши, он тут же упал навзничь и оставил тело. Нарада Риши очень удивился, что же произошло. Тогда он вернулся обратно на Вайкунтху и рассказал Господу Вишну об этом случае. Тогда Господь Вишну сказал ему: «Все хорошо, пожалуйста, отправляйся в то же самое место, и там, рядом с этим прудом, есть прекрасный лес. И в этом лесу на ветке одного дерева кукушка поет свою прекрасную песню. Она непременно расскажет тебе о славе саду сангхи».
И тогда Нарада Риши, последовав совету наставлению Господа Вишну, вернулся в это место, нашел этот лес и услышал прекрасное пение Кукушки. Подойдя к этому дереву, он обратился к ней. «О, Кукушка, дорогая, пожалуйста, расскажи мне о славе Садхусанги». И как только она повернула свое лицо в его сторону, тут же она упала с ветки, оставив тело. Тогда Нарада Риши обеспокоился снова. Он отправился обратно на Вайкунтху и спросил у Вишну, что же происходит? Пожалуйста, расскажи мне, наконец-таки, я хочу услышать о славе Садхусанги. И Господь Вишну ответил ему, ты знаешь, рядом с этим прекрасным лесом есть деревня, и там только что родился малыш. И этот малыш, он непременно расскажет тебе о славе Садхусанги, но тогда Нарада Риши ответил, о Господь, Шмеля оставил тело, Кукушка оставила тело. И если я сейчас приду в этот дом, где только что родился малыш, и он тоже оставит тело, тогда меня просто забьют палками все жители этой деревни. Но Господь Вишну сказал, нет, ни о чем не беспокойся, отправляйся туда, и там ты действительно услышишь о славе Садхусанги. И тогда Нарада Риши спустился в эту деревню, зашел в эту хижину, подошел к этому мальчику и спросил его, пожалуйста, расскажи мне о славе Садхусанги. Тогда этот мальчик, предложив поклон Нарада Риши, он сразу начал говорить, о великий Садху. Общение с Садху, оно настолько могущественно, что я, находясь на очень низком уровне сознания, находясь в теле Шмеля, лишь увидев тебя в одно мгновение, оставил тело и, перепрыгнув огромные тысячи рождений, появился в теле птицы. И затем ты снова проявил на меня милость и снова предстал передо мной. И лишь взглянув на тебя, я оставил это тело животного, тело этой птицы, и получил рождение в этой прекрасной, чистой семье, семье благочестивых людей. И снова ты проявил на меня милость. И сейчас я могу по твоей великой милости говорить о том, насколько могущественная Садхусанга. И получив твой даршан, моя жизнь непременно увенчается успехом. И это будет мое последнее воплощение. Я обрету служение лотосным стопам Господа. Такова слава Садхусанги, такого могущества общения с Садху. Ведь даже если в нашей жизни по великой милости Господа Садху появится лишь на мгновение, мы просто взглянем на него, это значит, что уже мы очень близки к завершению этого непрерывного круговорота рождения смертей. Поэтому вся слава Садхусанги. Садхусанга ки! Пуджи Пачидар Махарадж попросил мне рассказать одну историю, тоже прославляющую общение со святыми людьми. Эта история произошла в связи с спором двух великих личностей. Вишваметры, который является великим йогом, и Васиштхой, который является бхактой. Однажды Васиштха посетил дом Вишваметры. Вишваметра оказал ему много уважения, почтения. И под конец, когда Васиштха покидал его по традиции, ведической традиции, он ему решил принести дар. И он сказал, в дар тебе, великий мудрец Васиштха, я отдаю результат 60 тысяч лет моих аскез, занятий йогой. Через некоторое время, когда Васиштха был у себя дома, Вишваметра посетил его. И Васиштха же оказал ему всяческое уважение и почтение. И когда Вишваметра покидал его дом, Васиштха тоже решил сделать дар этому великому подвижнику. И он сказал, я не очень уверен, было ли у меня когда-нибудь общение с святыми людьми, я не очень хорошо помню, но если было, то я тебе даю результат одного мгновения общения с святыми людьми. Когда Вишваметра это услышал, он возмутился, как так? Я тебе подарил, да, это неадекватный, да. Я тебе подарил результат 60 тысяч лет совершения аскез. А ты даже не уверен, было у тебя общение с святыми, не было, и ты мне даришь результат всего лишь одного мгновения? Васиштха сказал, да, я считаю, что это даже более великий дар, чем то, что ты предложил. И они, чтобы разрешить спор, отправились к Брамаджи, к Творцу Вселенной. Творец Вселенной выслушал спор и сказал, дело в том, что я не способен разрешить ваш спор. Почему? Потому что я сам йоги, я занимался аскезами. И поскольку я совершал йогу и аскезу, я знаю, каков результат этого.
И я не уверен, было ли у меня какое-то общение с святыми людьми или не было. Поэтому давайте отправимся к Шиве. Они отправились к Шиве. Шива выслушал их вопрос и сказал: «Но я тоже известен как Махайоги, как великий йог, и поэтому я хорошо знаю этот путь. Я знаю, что такое аскеза, я знаю, что такое йога. Но вы меня спрашиваете о том, в чем я не уверен. Я не знаю, было ли у меня когда-нибудь общение со святыми, поэтому как я могу сравнить результат йоги с общением со святым? Поэтому нам лучше отправиться к моему духовному учителю, к Ананта Шеши, тому, кто поддерживает все планеты на своих клубоках». Когда они пришли к Ананта Шеши и задали ему вопрос: что более славно, что более ценно, результат 60 тысяч лет аскез на пути аштанга-йоги или одно мгновение общения со святым человеком в саду? Ананта Шеши сказал: «Знаете, вот я держу все эти планеты на себе, и у меня некогда думать, у меня вот этот груз, он давит, и поэтому я не могу думать об этом. Вот если кто-нибудь поддержал бы все эти миры, тогда бы я мог бы подумать, когда ничего не давит на голову». Я бы подумал. Тогда Вишантра вызвался, он сказал: «Я готов поддержать все эти миры силой того плода, результата, который я получил в течение 60 тысяч лет аскез». И он сказал: «Я жертвую этим результатом ради того, чтобы мир, так сказать, был стабилен, ничего не произошло». Но несмотря на то, что он отдал этот результат, мир катился в тартарары. Все разрушалось, и начал царяться хаос. И тогда Васишта сказал: «Я не очень уверен, было ли у меня когда-нибудь саду санга, общение с святым человеком, но если было, я жертвую одну секунду этого времени, чтобы мир восстановился». И мир восстановился. Вновь воцарился порядок. И тогда Наташа сказал: «Ну вот и мой ответ. Вы сами можете решить, какой результат более велик». Can you say something about sadhusanga? Me, about sadhusanga? Yeah, can tell something. I don't know. I don't know. What is sadhusanga? So now coming question, why telling this sadhusanga is very important, and why they are telling tulayam labanapi in this slok, tulayam labanapi na swarga na apunar bhava. This meaning, you know this slok? So telling tulayam labanapi na swarga na apunar bhava, meaning in one moment you are associated with sadhu, you can get such a thing, you cannot equal the swarga and mukhya. If one moment in association of sadhu, tell why, what you can get from the sadhu, you are telling so glory, it's a sadhu sankha. From where is sloka? This is Bhagavad. Shrimad Bhagavatam есть стих, где говорится, что результат общения со святым человеком превосходит даже результат обретения мокши. Even more than мокша, сначала больше, чем сварга, то есть райские планеты, и потом больше, чем даже освобождение мокша. Почему? Yeah. So they are telling, Vishwanath Chakrathakur telling, you know, this is the gave example, this is bhakti, one is creeper. Bhakti is the creeper. But without seed, how possible creeper happening? So what is this is the seed? Seed is the sadhu sangha, the sraddha, you know, the sraddha. So where I got this sraddha? Only since sraddha you can attend to sadhu sangha. So like this, you are here. You are taking birth in Sachi, you know, Sachi, and somewhere you are Russia somewhere. But you saw, you are put Tilak Kanti, Tilak, you are chanting Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Even you are staying Russia, but you are chanting this holy name, your Kanti, Tilak, Mala. But somebody in Vrindavan even staying, but they are drinking alcohol, smoking. You know somebody. But even they are staying, why? They did not get any sadhu sangha. But you are even stay here, you are got this sadhu sangha even here, but you are kanti, mala, tilak, you are coming here, sitting harikatha. Why? Well, only fruit of this sadhu sangha. Каков результат общения с саду? Вот мы разбирали стих из Чайтамриты. Брахманда Брахмете, Кона Бхагаван Жива, Гуру Кришна Прасте, Пая Бхактилата Биджа.
Пая Бхакти Латабиджа в результате общения с этим человеком, с духовным учителем, Джива, удачливого Джива, обретает биджу. Что такое биджа? Семя. Семя Лианы Бхакти. То есть это семя представляет себе шрадху, то есть желание служить, поиск служения Кришне. Вы не были рождены в Индии, но тем не менее, большинство из вас носит канхималы, наносит тилаку, повторяет святое имя. Вы живете в России, вдалеке от ведической культуры, тем не менее, вы ей следуете. Все это является результатом общения со святым человеком. В то же самое время, есть люди, которые живут в месте, где родился Кришна и являл свои деяния, где эти деяния вечно происходят, во Вриндаване. Но тем не менее, эти люди не носят ни канхималы, не наносят тилаку, не повторяют святое имя и не думают о Кришне. That drinking alcohol, smoking. Они пьют алкоголь и курят сигареты. Yeah. So even you are here, you are doing that. Why that association sadhu? So here, when Narada Rishi came, man himself, Krishna, Vasudeva Maharaj, you know, sit down the lotus feet there, under the lotus feet, then Vasudeva Maharaj, he didn't go see it. Oh, Narada Baba, how you can become happiness life? You are searching how you become happiness. You can tell me how you can our life become happiness life? Vasudeva Maharaj. Oh. Итак, когда, вот это продолжение истории, Нарада Муни был усажен на трон, Кришна посадил на трон. И когда церемония поклонения ему завершилась, Васудева Махарадж задал вопрос о том, как можно стать счастливым человеком в этом мире. How to become happy in this world. And he telling Durbhava Manusa Janma, Dehinam Khyana Bhanduram, Tatrabhi Durbhava Manne Vaikunda Priyadarsana. He telling, one is the human being is the very, very rare. Durlava manusha janmam. But durlava manusha, but dehinam khyana bhanguram. Also, this is the very rare. But any kind you can live this material, this body. You can, Like tatrabhi durlava manne vaikunta priya darsana. Very, very rare is the, if take darsana of sadhu. Is the very, among those, take darsana of Krishna more than important the, went to darshan of this sadhu. So tatrabhi durlava mane vaikuntha priya darshanam. When take sadhu, it is very, very rare darshan of sadhu. More than open that to Krishna, and before I tell you, if without sadhu sangha take darshan of Lord, not happening any proof. Why? So like more than darshan of Krishna, more than, you know. It's more important. Yeah, because sadhu. Without this, no possible this. Есть стих, я, к сожалению, не смогу его повторить, но там говорится о ценности человеческой формы жизни, насколько она редка и какой плод она дает. Потому что в человеческой форме жизни человек, живое существо может общаться с саду, и благодаря общению с святым человеком, это настолько ценно, даже более ценно, чем увидеть самого Господа. Почему? Потому что невозможно увидеть Господа, не получив общения с святым человеком. So they are telling now he gives question how he became happiness now. И вопрос, который был поднят по Святому Махараджу, как же обрести счастье? So telling now coming question why you are unhappy this material world, you know why you are unhappy? They are telling bhayam ditya vinivesat syat isat apeid viparjaya smriti. So you are surrounding this material world very unhappy. Why you are forget to learn? Forget to learn. So you are came this material world. So bhayam ditya, why you are operate this material world? So you are operate this material world. So you know your abhinivesh, your attachment, love, affection, excellence, Krishna. But you are forget to Krishna, you know. You forget to Krishna, now you can attachment with this Maya. This Maya is the always one that became destroyed. So you are operate, you know, always you are operate maybe. This money not lost, this my husband not being lost, boyfriend not less, you know, the girl. No, why this material world one day became finishing? So you are always afraid. So then telling, if you want happiness life, then what can you do? Only you can do love, affection with Krishna and Krishna devotee is bhakta. Guru Devatatma. What the Tasekatma, Guru Devatma. Then it takes shelter of Guru Dev and doing Krishna.
This means Sadhu Sangha. It's the most important. Почему люди страдают в этом мире? То есть, если они хотят быть счастливыми, не должно быть страданий. Но какова причина их страдания? В Шримад-Бхагаве там есть стих. «Баят витья беневешта сят». В этом стихе говорится, что природа страдания, то есть причина страданий живого существа, была из-за того, что она забыла о том, кто она такая. Она забыла свою вечную природу. Кришна является вечной силой Кришны. И она думает, я часть этого мира. И поэтому привязывается к временным объектам этого мира, к тем, кто его окружает. И поскольку это временные объекты, те, кого мы любим обычно в этом мире, или то, что мы любим в этом мире, как бы мы ни хотели это удержать, время заберет. Такова природа этого мира. И это становится причиной страха, бая. Человек не может быть счастлив, когда нет мира, а мира нет, потому что есть страх. Как можно это преодолеть? В этом же стихе говорится, нужно сделать так, чтобы Гуру Девататма, чтобы Гуру стал твоим божеством, сердце твоего сердца, поклоняемым тем божеством, которым ты поклоняешься. Это единственный способ преодолеть иллюзию, в которой находится живое существо, в которой он забывает, что он слуга Кришна и начинает искать счастье в этом мире. Yeah, then what can I do? They're telling is the what are you doing? You know, somebody thinking, oh, maybe bhakti is the very hard life. Well, no, bhakti is the very easy process. What are you doing? You can do the same thing, you know. You also doing working, cooking, cleaning your house. You can do same thing, but your mood becomes changed. Now you are doing working. Well, why? Maintaining my life, my wife, children life, no. Why? So you are collected money for Krishna seva. Now you are cooking, but why? Himself eating. But when cooking, well, no, for Krishna I am cooking. Now when you are cleaning your dome, you think this is my house. Well, no, you are cleaning this house, well, Krishna's house. This is Krishna's house. So you can everything do for Krishna. Кто может подумать, но бхакти это такой сложный метод, надо от всего отречься. То есть путь преданности Господу такой сложный, что нужно от всего отречься. Но наши учителя говорят, нет, это не так. Нужно лишь поменять настроение в отношении того, что вы делаете. Вы будете делать все то же самое, что и прежде. Следить за своим домом, зарабатывать деньги, заботиться о семье. Но если раньше это было так, это мой дом, поэтому я должен здесь убраться. Теперь, когда человек становится преданным Господом, он думает, это дом, храм Господа, моего Господа, и я буду его убирать, это мое служение Господу. Раньше он готовил для себя и для своей семьи, теперь же он готовит пищу для Господа. И просто настроение меняется. Так же точно, уборка дома, раньше... Yes, I translated this. Yeah, so Brahma telling, then this material world is the Maya. Well, when you're thinking this is mine. But when everything apart to Gurudev and Vaishnavas, Krishna, then this is not any Maya. This is the Krishna Seva. Brahmaji. Господь Брахма объясняет, что до тех пор, пока живое существо смотрит на мир глазами, это мое, и для моего наслаждения это является Майя. То есть иллюзия и источник страдания. Но когда он думает, это не мое, это для наслаждения моего Господа. Тогда это превращается. When everything apart to Gurudev, Krishna, they are this the Krishna, you know, this is the everything for Krishna. И когда он видит мир глазами преданного служения, он думает, это все для служения моему духовному учителю, тогда все это превращается в служение. So Bhaktivinoda Thakur telling, Jedina Grihe Bhajana Dekhi Grihe to Golok Bhai. When you are doing bhajan your house in that house, your house to Golok Vrindavan. Шрила Бхактивинода Тхакур поет в одной из своих песен, что благодаря служению божествам в доме, он видит свой дом не просто домом, а обителью Верховного Господа Галока Вриндавана. And the devotees, you know, they are going passing stool and urine and take shower. This is also Krishna Seva. Why they are doing well without cleaning out temple? I have to do Krishna Seva. You know, даже такие действия, как ходить в туалет по большому, маленькому, переодеваться, то есть забота о теле, превращается в служение Кришне. Почему? Потому что это тело используется в служении Кришне. Нельзя служить Кришне не в чистом теле. So, Gurudev telling, Gopis have also their house, you know. Gopis have children, their husband, they're doing everything.
But when they are doing everything for Krishna Seva, this hand, what is Krishna Seva and chanting, Govinda Damo Dharma Dhabeti, Govinda Damo Dharma Dhabeti, Govinda Damo Dharma Dhabeti, Govinda Damo Dharma Dhabeti. They are singing Kirtan and doing all Seva. Посмотрите на девушек Враджа. Как они выполняют свои обязанности? У них ведь есть дома, мужья, дети. Они все свои обязанности выполняют. Заботятся о мужьях, готовят пищу, заботятся о детях, убирают в домах. Но при этом, что бы они ни делали, они поют «Говинда, дамо, дарама, давити». Их ум всегда с Господом. Yeah. So, last telling, you know, you are listening also Harikatha every day. Srinana Subhadrani Rathangapani, Lord's Kastha also every day, your house. To try reading Bhagavad Gita in Bhagavad, necessary every day you are reading some scripture, bhakti scripture every day. Listening and reading also. Очень важно ежедневно читать бхакти шастры, то есть те священные тексты, которые объясняют путь преданности Господу. And also this Kali Yuga telling, Ebam Bratah Sopriya Nama Kritva. You know this look? Jatanuraga Drutachita Uchai Hasatya Tharoda Tirauti Nirtyati Logavajya. Last he is telling, what can you do your life, especially this Kali Yuga? Ebam Brataha, you take bhav. What you take bhav? You take bhav. No, Mahaprabhu telling Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. You take this bow, I that much every day, you know, Mahaprabhu telling, Iha japa gya sabhe kariya nirbandha. You chant it fixed around some holy name. Who told this? This is this slok telling, this is the, here Narada Rishi told to Vasudeva Maharaj. Ebam brataha, you take bow. What is this bow? В Кали-Югу очень важно, Нарада Муни говорит, что необходимо принять обет врата, обет. Произносить каждый день обетованное количество святого имени. То есть нирбанда означает, что каждый день одно и то же количество повторений святого имени, не меньше. И можно и постепенно увеличивать. Yeah, telling evam brata sopriya na sopriya, your priya name, our priya name is the Hare Krishna Mahamantra. Какие святые имена? В этих словах говорится «прия-нама». «Прия-нама» означает те святые имена, которые особо дороги Господу. But fast when you are chanting this holy name, why you are completely conditional soul, fast not coming to test you this name, why you have so many anarthas you have. Swarupa Goswami telling, «Syad Krishna-nama charita vidyarasanasu na rochiganukintad adaradanukna». You know this slope? How sugar candy is very sweet, it's but sometimes when we are disease here. Translation of it. Yeah, translation. Даже, то есть, какие святые имена? Прия-нама, те, которые очень дороги Господу, то есть Харе Кришна Махамантра. Шиварупа Госвами, в Упадешамате говорит, начинающему преданному, тот, кто встал на путь бхакти, начинает повторять святое имя, в силу болезни, которой он поражен, это болезнь называется невежество, потом тому, как больной желтухой не может почувствовать сладость леденцов. Ну а те же самые леденцы являются лекарством для такого вот больного человека. Если он будет их регулярно принимать, то однажды болезнь уйдет, и он сможет ощутить естественную сладость этих леденцов. Подобным образом, тот человек, который болен болезнью невежества, он не может почувствовать сладость святого имени, хотя святое имя, как говорят Священное Писание, это суть всей сладости и суть всего благоприятного. Но если он продолжит регулярно повторять, то сила святого имени, его невежество, его болезнь будет излечена, и тогда он сможет насладиться сладостью святого имени. Поэтому он должен продолжать повторять святое имя. Yeah, telling chata anuraga. Then slowly, slowly your anurag came to this name. When the anurag came this name, like drutachita uchai, then your heart became melted. В этом стихе Шилрупа Госвами использует слово анурага. Он говорит, что благодаря регулярному повторению святого имени
приходит анурага, то есть приходит привязанность к святому имени, и тогда тогда приходит результат. Друта читта означает, что сердце тает. And then this Krishna's all pastime, like your TV looking this all like this, all Krishna all pastime manifested in your heart. И тогда у вас наконец вас подключит к духовному телевидению, и вы сможете смотреть непрерывный сериал игр Рады Кришны. And then sometimes you are laughing, sometimes dancing, sometimes rolling, sometimes that's it. И это настолько игры Господа, Аштакалявила, то есть непрерывные игры Рады Кришны, настолько захватывающие эмоционально, что вы не сможете совладать своими чувствами. Иногда вы будете очень сильно смеяться, иногда плакать, иногда танцевать и кататься по земле, рыдая. And last slok telling, if you chanting this Krishna's name, but your heart did not make melted, your eyes not coming in tear, then what you understand? You understand you have so many sinful activities. You have some sinful activity, so your heart not melted, eyes not coming tears. И если человек повторяющий святое имя, where is shlok? Last shlok. Last shlok. For now. Yeah. И последний шлок это сегодня, в ней, то есть последний стих на санскрите, в нем говорится, что тот человек, который при повторении святого имени не плачет и сердце его не тает, это означает, что он совершил очень много грехов. Yeah, then what can I do? Then you can chanting Nitai Gauranga, Mahaprabhu Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Что тогда делать такому человеку? В его случае он должен повторять имена тех, кто не принимает оскорбления в расчет. Это имена Нитянанды и Гауранга. Why his name is the, you know, Krishna, he consider offense. But Mahaprabhu Nitananda, he cannot consider any offense. Anytime you chanting this name, your eyes become tear, heart become melted. Krishna, его имя очень сладостно, его мир сладостен, но он очень придирчив. Все должно быть идеально, он не принимает никаких оскорблений. Точнее, он учитывает оскорбления, из-за этого не дает человеку испытать сладости. Но он же, как Шри Чайтанья Махапрабху, Гаура Хари, соединенный с природой, милостью предыдущей мать Радики, не учитывает эти оскорбления. Он очень милосердно не одаривает всех сладости святого имени. Хари Кришна. Хари Бол Хари Кришна. Дай. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, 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 Nitai Gauranga Jaya, Ajay Sachinandana Jai Gaura Hari, Jai Sachinandana Jai Gaura Hari, Jai Sachinandana Jai Gaura Hari, Jai Sachinandana Jai Gaura Hari, Shriya Dvaita Gadadhara Sivasati Gaurubhaka Vrishita Vajasiri Vrishita Jai Sita Jaya Prabhu Vichara Sivasati Shriya Dvaita Gadadhara Sivasati
Hare Rama, Hare Rama.